Вкусного всем! Мухамара или махамара – известная по всей Передней Азии паста из перца, которую намазывают на хлеб, подают как закуску, используют как соус к мясу. Появившаяся в провинции Алеппо в Сирии, она распространилась по всему региону. В Турции ее, к примеру, называют Акюха. Сирийцы считают, что эта намазка обладает целебными свойствами, выводит токсины из организма, противостоит респираторным заболеваниям, это простой и быстрый рецепт, основанный на рецептах сирийской кухни и опробированный под наши продукты. Полный перечень которых в конце видео, а что и почему, будет по ходу рецепта. Для начала обработаем перец, штучки 3-4 красных сладких. Опалим шкурку перца над огнем. Вообще, конечно, можно запечь перец в духовке, а затем снять шкурку. Но это будет не совсем аутентично. Тем более опалить над комфоркой недолго, минуты 3 на одну штучку насадив перец на вилку для удобства. Когда шкурка станет черной, достаточно. Перец перекладываем в пакет остывать. Так легче будет снять шкурку. Опаливаем так все перцы. Пока они остывают в плотно закрытом пакете, подготовим остальные продукты. Лук. Одна луковица. Нарежем небольшими кубиками. Лука можно меньше, но он тут должен быть. Пару зубчиков чеснока также измельчим. Третий важный компонент рецепта. С лимона срежем немного цедры. На чайную ложку. При этом осторожно срезаем. Не цепляя белую под основу шкурки. Она придаст горечь и поэтому она нам ни к чему. Мелко измельчим. На этом нарезки закончились. А из самого лимона выдавим буквально с ложку лимонного сока чтобы придать кислинку блюду. На 2-3 столовых ложках оливкового масла обжарим лук и чеснок. Огонь небольшой. Нам необходимо придать легкий желтый цвет овощам, не жаря их, а только немного продушить. Затем я добавляю чайную ложку пасты из острого перца пишту. Рецепт ее есть у нас на канале. Приготовьте и обеспечьте себя острым перцем на всю зиму. Конечно, можно было обжечь и одну острую перчинку чили вместе со сладким. Но спишь тут будет проще. Сирийцы не добавляют специально острый перец, как правило. Их местный перец Алеппо, по названию провинции, просто сам по себе имеет легкую остроту. Далее специи. Пол щепотки молотой гвоздики, пол чайной ложки черного молотого перца, четверть чайной ложки куркумы. Вливанием вместо нее добавляют чайную ложку паприки. Затем треть чайной ложки корицы, щепотку кардамона, треть чайной ложки мускатного ореха и треть чайной ложки молотого имбиря. Эти семь специй имеют название смесь семи специй алеппо. Так что аромат у нас будет как у настоящей сирийской мухамары. Вливание, к примеру, еще добавляют молотый кориандр. Смешали с маслом и дали прогреться до появления аромата с полминуты. Выключаем огонь. Далее очищаем остывший перец. После того, как он остыл, это проще простого. Удаляем плодоножку. Удаляем семечки и перегородки. И ножом соскабливаем подгоревшую курицу. Это быстро. Благодаря тому, что мы не запекали в духовке, в перце сохранилось гораздо больше полезных и целительных свойств. Легкие подпаленки только придадут колорит вкусу. Очищенный перец нарежем в измельчитель. Добавим еще теплый обжаренный лук с чесноком, острым перцем и специями. Чайную ложку цедры лимона. Треть стакана молотых сухарей, желательно из белого хлеба. Они будут загустителем. Треть стакана очищенных грецких орехов. Их для изысканности вкуса можно еще и поджарить. 2 столовых ложки наршараба, сладкого соуса из граната. В Азии добавляют гранатовую патоку. Она очень похожа по вкусу на наршараб. Известный у нас благодаря азибраджану. Если у вас нет его, добавьте со столовую ложку сахара и увеличьте вдвое дозу лимонного сока. А у нас есть, поэтому лимонного сока всего 1 чайная ложка. И 2 столовых ложки оливкового масла. Самого лучшего, что у вас есть. Еще можно буквально щепотку соли, но у нас в пишту перечной пасте уже было немного соли в составе. Далее все просто, измельчаем до состояния густой, но текучей пасты или до консистенции знакомой вам кабачковой икры, на которую мухамара похожий по цвету. А вот по вкусу и аромату это нечто незабываемое. Украшаем целыми грецкими орехами и сбрызгиваем оливковым маслом. Это ни на что не похожее а приятное ощущение сладости, кислинки и насыщенности сладкого свежего перца. С кусочками ореха и настоящей восточной пряности. Острота легкая, иногда в это блюдо добавляют так называемую перечную патоку, запеченные острые перцы, перетертые с маслом. Впрочем, вы можете и не добавлять острое. Мы постарались сделать рецепт аутентичным по вкусу. Подают с хлебом или как соус к мясу или к рыбе. Приятного аппетита, что по-арабски бил хана волшифа. А мы ждем вас вновь. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы.